Ценники, конечно, но SSD космические. Я взял, можно так сказать, самый дешевый. Это Crucial P310. И то, у меня это пропускная способность 3500, а тут 7100. Ну, короче. Ну, дешевле брать уже совсем говно, конечно. Нету смысла. Хотел еще обновить RAM. У меня 2 по 8 тут. Хотел поставить 2 по 16. Ценники в Дубаях за одну планку 16 гигабайт 230 баксов. Опять какой-то болтик. Ушел? Точно, блядь, воздух сейчас выдашь, Блядь, зацикл. Блин, держак это, конечно, серьезно. Ну за хотя бы, блин, держит. Блять, вообще, наверное, аккумуляторы просто пизда. А, ты на этот снимаешь, на Xiaomi? Да. Так, аккумулятор такой маленький, блядь. Вообще, у меня на старом ноуте был такой У меня тоже огромный. здоровый был. О, смотри, сколько было. Блядь, ну что она ничего не дует. Сейчас я пойду нагрею ее, блядь. О, ты смотри, как дует. Да, нагрел ее. Тут на лопатках видно, блядь, что пылюка. Только как ее почистить? Это надо... этот... Идем рыбу ловить. Да, идем. Блять, сейчас это. Только перед трех от твоего пылесоса не проходит, блядь, 1,5 часа и звонок. Я думаю, блядь, скажи, не звонит на школу снова. Звонит на твой второй. И говорит, можешь ты пополнить? Я такой, сука, блядь. Так. О, Миш, может болтик. А тут нету болтика. Охренеть, вот это залет. Вот это залет. Сейчас закрутить его. Так что. Раскрутить. Походу подойдет. Нет. Не подошел. Где ж такой болтик взять? Это уже проблема. Это уже проблема. Да. Интересно. Ну, короче, как-то так. Вот. Сейчас буду искать болтик.
Ну, а закручивать там уже обратно. Сюда еще можно вставить SATA 2,5, какой-то тонкий. Hard драйв. Ну, память пока не буду, не сильно, что-то сильно дорогая. Ладно. Так, пошел я тогда болтик искать. Выключаю видос.